Всем привет! Это Привор, 8-й год. Стоит с прошлого года, то есть 5 дней. Болезнь — это стук гидрокомпенсаторов. Так, вот сейчас мы ее откроем. Вот сегодня хочу купить новые гидрики, а перед этим решил записать, как звучат старые. Так, напоминаю, машина стояла 5 дней. И поехали. Ага. Дубль 2. О, завелась. Что у нас там за бортом? Минус 15. Уходим на улицу. Ну, характерный звук. Гидриков пока не слышно. Рабочая температура почти 50 градусов. Вот. Сейчас я вам послушать, как постукивают гидрики, потому что на холодную почему-то их не было слышно. А вот сейчас должно быть хорошо слышно. Вот, стучат до прогрева двигателя, то есть до 90 градусов они постукивают, далее пропадает. Вот, если не трудно, в комментах напишите, что это, как, что делать, менять или можно еще поездить. Я вот хочу сегодня купить, но у нас походу все бухие. В магазинах, которые открыты, их нету, а в котором есть, они закрыты. Ну вот, собственно, вот так вот они. Вот сейчас перестали. Сейчас опять. Ну все, всем спасибо. Пишите в комментариях свои мнения.